Доброго вам времени суток, уважаемые дамы и господа. Мы с вами находимся на канале Печи Камина, я Александр. И сегодняшний наш обзор будет посвящен печи камину Коза от компании Кратки. Печка отопительная, печка с водяным контуром. Печка является универсальным решением, помимо того, что она воздухогрейная, она еще и отапливает трубы, радиаторы, то есть отопление, связанное с водой. То есть такой универсальный предмет в интерьере, который служит не только как красивая эстетическая картинка визуально, но и вполне себе действующий отопительный прибор. Печка выполнена из хромистого чугуна мелкозернистого. Сейчас мы вам все это дело покажем. Вот. Начнем. Как обычно, мы с лицевой части нашей печки. Здесь вот такой вот красивый рисунок на ней идет. Вот, собственно говоря, такое ощущение, как будто ткань натянута. Вот такая вот узорчатость есть. Вот. Дверка сама. На лицевой части здесь есть несколько регуляторов. Начнем, наверное, с нижнего. Нижний регулятор осуществляет приточку кислорода в зону горения. Соответственно, движется, как на большинстве печей, вправо и влево. То есть вот так вот закрывая, либо открывая заслонку, в зависимости уже от выбранного режима. И есть верхний регулятор, он отвечает за систему чистое стекло. То есть такой же ход у него идет. Вот. И эти системы, они настраиваются в совокупности друг с другом для того, чтобы оптимизировать режимы нашего горения. Ну, на лицевой части, как всегда, у импортных печек расположена сертификация. Вот данная печь-камин, в принципе, одобренный Европейским союзом потребителей, имеет, помимо всего прочего, еще и 10-летнюю гарантию на чугун. Вот. Непосредственно к дверке перейдем. И здесь такой интересный момент, это прежде всего ручка. Чем она интересна? Ручка съемная. То есть ручку ее можно снять, она имеет вот такое вот крепление. В процессе эксплуатации она где-то, допустим, может у нас лежать там возле печи, чтобы она не нагревалась. Мы можем подойти, соответственно, надеть ручку, открыть дверку и уже заглянуть вовнутрь, доложить дрова. Вот, в общем-то, вот в таком вот формате все это дело происходит. Но для начала хотелось бы акцентировать именно на ручке внимание. Почему? Потому что очень понравилось, как она открывается. То есть все как на дорогой иномарке. Очень плавное открытие, отличный ход у двери. Ничего не скрипит, ничего не мешает. Ручка, ну, просто идеально закрывается, в отличие от большинства других там чугунных печей, других производителей. Здесь все это дело решили сделать достаточно грамотно. Вот. Закрытие дверки порадовало меня лично. Помимо того, что у нас достаточно большое стекло на лицевой части имеется, габаритные размеры, сейчас я вам покажу этого стекла, воспользуюсь. Итак, по ширине у нас получается где-то 36 сантиметров, высота, ну, 20 где-то в чистоте, то есть по верхней точке. И имеются небольшие маленькие стеклышки сбоку. Вот эти стеклышки высотой также 20 сантиметров, и уже ширина, ну, где-то в районе 6 сантиметров. То есть стекло справа, стекло слева. Все это дело обеспечивает нам максимальную визуализацию огня практически из любой части комнаты. Итак, заглянем вовнутрь, откроем нашу дверку. Вот. Опять же, если возвращаться к двери, вот внутри мы сейчас смотрим с вами на колосниковую зону, но о ней несколько попозже. Посмотрим на то, как посажена у нас дверка. То есть имеется, как и в большинстве печей, тормированный шнур.
обеспечивающий герметизацию. Опять же, он идет по всей плоскости дверки. То есть, ну, вот здесь максимально, пожалуй, видно то, что ни одна часть не осталась не затронутой. Отсюда и полная герметизация дверки. Стекло также посажено на термошнур, посажено через точки. Вот 4 точки крепления стекла имеется. Вот, соответственно, стекло импортное идет, жиростойкое. Но таким стеклом я не рекомендовал бы закрывать и сдвигать поленца туда вот в плане закрытия, чтобы дрова у нас пропихивались. Лучше такого не делать. На лицевой части здесь представлены вот такие вот зубцы. Это так называемый зуб-отбойник, чтобы у нас дрова не выпадали сюда из печки. Вот, таким образом он выполнен. Плюс ко всему, если у нас кусочек там золы какой-то упал, есть вот такой вот поддон. То есть на этом поддоне останется то, что у нас вывалилось, и это потом легко достаточно можно будет убрать. Итак, внутрянка печи. А здесь самое интересное начинается, то есть вот колосниковая зона сделана таким образом, то есть это отверстие, вот в колоснике их достаточно много, и сам колосник, он состоит из двух частей, то есть правая и левая части. Они разделены, сделано это для того, чтобы уменьшить тепловую нагрузку на дно, ведь все-таки здесь будут гореть дрова, здесь максимальная температура горение идет. Задняя стенка, вот сейчас вам ее покажу, и боковые стенки, вот такое литье полукруглое у чугуна получается. Вот что изнутри, что снаружи, то есть печка имеет одинаковый прокрас, цвет такого мокрого асфальта, очень здорово он гармонирует на данной печи, выполненной из чугуна. Давайте посмотрим наверх. Вверху у нас, как всегда, здесь зуб-отбойник, но он вот такой вот непростой. То есть здесь расположены отверстия небольшие, и по углам у нас также пламя уходит уже в зону выхода туда, в коллектор. Ну, вот такой вот отбойник, сейчас я вам покажу. Вот здесь он крепится, вот, посажен, вот идет непосредственно здесь такой вот штырь вставляется, и на нем держится зуб-отбойник, чтобы он не упал. Вот. То же самое и здесь вот внутри вот такой вот упор, на котором сидит этот зуб-отбойник. То есть вот две части, вернее часть упора, этого видно вот отсюда, то есть очень достаточно хорошо. Вот. Дальше у нас идет уже плита. Плита непростая, сверху идет также с ребрами жесткости. Их видно, вот такая вот решетка некая, образованная из ребер жесткости. Ну, в общем-то, что снаружи, что внутри, печка выглядит, ну, достаточно шикарно. Опять же, что касается вот внутреннего расположения, если по дровам смотреть, давайте померим то, какие дрова можно засунуть вот в данную печку. Но опять же, все будет исходить из того, как мы будем закладывать. Если мы просто заложим дрова в длину, то здесь не так много, получается где-то в районе там 34-32 сантиметров. Если мы дрова уже попытаемся заложить непосредственно вот поперек, то здесь у нас практически 60 там с лишним сантиметров дрова залазят. И опять же, это не 2-3 полена, это 4-5 полноценных больших полен. То есть это значит, что у нас длительность режима горения она будет максимальная. Вот, то есть опять же и высота топливной камеры нам позволяет как раз эти 4-5 крупных достаточно полен заложить. Что касается зольного ящика, он выполнен из нержавейки. Я его достаю. И не просто из нержавейки, а здесь миллиметровая нержавейка. То есть он достаточно увесистый, этот ящик получается. Он даже в руке держать его достаточно сложно. Но зато не придется, так скажем, там, после каждого применения чистить, выгребать золу. В него может
очень-очень много вместится уже прогоревших наших дров. Вот. Плюс с учетом того, что КПД таких печей он достаточно высокий, прогорает процентов 95-96 от дров, сгорание идет стопроцентное. Вот. Верхушка печи, она вот в таком вот исполнении, такое вот дизайнерское решение от компании. Сверху стоит у нас дымосборник вот такой вот, в который уже вставляется дымоход, откуда мы идем дымоходом. Он 150 диаметра, один из самых таких распространенных, так скажем, на данный момент. И здесь же видно отбойник. Отбойник также имеет маркировку. Маркировку сейчас я вам покажу. То есть вот в таком исполнении вот, товар сертифицирован, так скажем. Вот. Ну и вообще логотип-то есть от Европейского Союза, и все это дело максимально видно получается. Что интересного можно рассказать про эту печь? Ну, в общем-то, печка такая горизонтальная, я бы ее назвал. Она невысокая, о габаритных размерах сейчас мы с вами поговорим, все померяем. Она удобна для закладки дров, потому что в некоторые печки приходится вертикально дрова закладывать. Это многим не нравится. Печка, плюс ко всему, имеет достаточно высокие ножки. То есть я вам сейчас их покажу. То есть вот эти вот ножки, они с каждой стороны. И она как бы за счет этого приподнимается и не кажется вот такой вот плюшкой. Вот. Высота ножки, ну, приблизительно, наверное, сантиметров 10. Сейчас померяем. Я думаю, что где-то около того. Ну да, где-то вот получается в районе 13 сантиметров ноги. Более чем достаточно. Плюс это обеспечивает пожаробезопасность. То есть у нас дно печки, оно не касается. То есть вот только через ножки идет теплопередача. Естественно, установка печей за счет негорючий материал используется на полу. Плитка, там, изоляционный материал. Ну, здесь уже, как говорится, на что вкуса и цвета хватит, вот, на то и поставят. Вот. А боковые стенки, опять же, если вернуться к непосредственно нашей печи, это вот вид боковых стенок. Помимо красивого рисунка, вот эти вот выбоинки, они выполняют еще, так скажем, другую роль, они создают жесткость. Печка, конечно, состоит из частей, то есть она собирается из нескольких частей. Это верхняя крышка, боковые стенки. Вот, и это образует общую такую монолитную конструкцию. То есть кажется так, что печка практически вообще не имеет зон сборки. То есть их не видно, настолько все классно и здорово сделано. На задней стенке печи мы видим теплообменник. Это первый патрубок теплообменника и второй патрубок. Он у нас, вот этот теплообменник, по всей задней стенке идет. Вот, позволяет отапливать смежные помещения за счет воды. Будь то там в радиаторы можем запитать, либо просто в трубы, на теплый пол пустить. Ну там, как говорится, на что фантазии хватит, на то и получится все это действие. У нас это вот вторая боковая стенка. В целом, то есть это вот такой некий отопительный прибор, который универсален. В свою очередь дрова, вода, вот все, что на сегодняшний день можно представить, чтобы отопиться дровами, все это есть. Давайте теперь померяем непосредственно габаритные размеры. Но если отталкиваться от длины, вернее от ширины печи, то она весьма велика. Ну, это где-то в районе 74 сантиметров. То есть вот такая достаточно широкая глубина. Так, по глубине, ну, в районе 45-46, с выступом до 55, наверное, дойдет, потому что внизу есть вот этот вот выступ, он достаточно большой. И высота, собственно говоря, что нас интересует, по высоте где-то получается 66 сантиметров, 67, с патрубком почти 70. Вот этот патрубок, он все-таки выступает.
Вот. Вот такая вот коза получается. Вот такая вот печка. Если сравнить ценовую политику на данной печке, то вот на сегодняшний момент это чуть больше 70 тысяч рублей. Такая печка стоит. Да, она не дешевая, собственно говоря, но и вот именно исполнение в формате такого качества редко достаточно приходится видеть, вот, что касается особенно чугунных печей. Вот. Поэтому здесь все серьезно, все по-взрослому, все для людей, для их комфорта. Вот, повторюсь опять же, и система чистое стекло, и система регулировки режима горения, все в этой печке органично сочетается. Вот. Поэтому вот такой вот обзор получается у нас. Будем его заканчивать. Будем выкладывать новые видео на печи, камины. Вот, собственно говоря, в продолжении нашей рубрики следующее видео будет посвящено тоже топке с водяным контуром от компании Кавмет. Попытаемся в ближайшее время его отснять. Ну а пока всем пока. С вами был Александр. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.